щучьему велению. По щучьему велению? По моему прошению. По моему прошению? А ну-ка, ведра. А ну-ка, ведра. Ступайте в избу сами. Ступайте в избу сами. Левое ведро пошло! Правое ведро пошло! Да чего же чудно! Я на месте так и упал, обомлел и сказал: «Ай да щука, удружила, дай я тебя на прощание поцелую». Ты плыви к своим детишкам, от души тебе спасибо. Ой, угнаться бы теперь, а то не в ту, сойдут же в дверь. Вот так помощь, вот дела, право слово, чудеса. Не могу угнаться я, ведра впереди меня. Со склона на пути домой, вот так помощь, Бог ты мой! Ах, я уже бежать устал, подскользнулся, а вновь упал. Вот так помощь, вот дела, право слово, чудеса! Ведра сами собой зашли прямо домой! Видали? А! Ух!